Отец как-то сказал мне, от судьбы не уйти, но попытаться ты обязан. Меня зовут Джеки Эстакада. Когда судьба настигла меня, я обрел всю силу, о которой мечтал, и даже больше. Она завладела мной, но и с ней я не сумел спасти свою любовь. Приходит в себя. Да что ты делаешь? Очнулся. Славно. Осторожней. Паренек-то весь взмок. Это хорошо. Берись за дело. Когда переход завершится, мы получим искомое. Уверяю тебя, я предпочел бы избежать этого, Джеки. Но сейчас решение только за тобой. Так это ты напал на нас в нашем ресторане, да? Заткнись, не думай. Только слушай. У тебя есть кое-что чужое. Именно то, что мы потеряли. Теперь тебе лучше это вернуть. Твоя судьба меня не волнует. Меня интересует только одно. Мне нужна тьма. Ну ладно, не время грустить. Идем, босс. Твой стол уже накрыт. Близняшки уже ждут. Ужасно. Эй, Энрико, я взял билеты на игру. Я оплачу. Ну, удачи. Эй, как жизнь? О, мистер Галивани, рад встрече. Конечно, мы бесплатно. О, Билли, как дела? Неплохо. Официант, заверни мне с собой. Конечно, мистер. Живей, мне пора бежать. О, давай. Извиняюсь, Гастон. Прошу, босс. Бон аппетит. Привет, Джеки. Помнишь нас, клуб «Конфетка»? Ну, вспомнил? Ну, конечно. Поверьте, я бы с радостью, девушки. О, черт! Джеки, на пол! Я тебе помогу. Боже, его нога. Винни, что делаешь-то? Прикрывайте же. Я вытащу Джеки оттуда. Джеки, слушай меня. Надо отсюда сваливать. Держи-ка. Прикроешь нам задницу. Винни, я урою этих сук! Джеки, приди ко мне. Это что за козлы? Вы ублюдки! Держите! Тут лестница! Погоди-ка. Дай дух переведу. О, погоди минутку, Джеки. Давно я не был в качалке. Не подпускай! Бить его!
Так, слушай, босс. Отсюда я вижу кухню. Давай рванем туда. Бери оба ствола, а я вытащу тебя. Да, давай. Почти. Это газ! Быстрее, Винни! Они внутри! Ну, хватит! Зажигалку, быстро! Ариваду эстакаду! Ты слишком глуп, чтобы бояться и почитать тьму, как положено, Джеки. Она предпочитает болванов, которыми можно управлять, и избегает умных людей, способных управлять ей. Я спрошу один раз. Ты отдашь мне тьму по доброй воле или нет? Попробуй возьми ее сам, раз ты такой умный! Ты читаешь только комиксы и меню? Есть правила. Тьма передается лишь согласие носителя. Придется получить твое согласие. Мистер Пивиш, будьте любезны. Смотри, красавчик. Этот триллер специально для тебя. Тьма заставила тебя смотреть на смерть Дженни. С самого начала она подчинила тебя. Признай, Джеки, ты не можешь управлять тьмой и не сможешь. Отдай тьму тем, кто с ней справится. Приток темной сущности в извлекатель говорит мне, что ты почти готов уступить. Попробую упростить тебе решение. Продолжайте! Что, ублюдок, задергался? Давай, иди сюда! Получишь конфетку! Прими в сердце тьму, Джек! Ждет пища! О, боже! Чё там за хрень? Ты видишь? Мамочка! Джеки? Что за хрень творится? Кто это был? Не знаю, босс, не знаю. После взрыва я видел хромого мужика, с ним были странные типы. Все рожи незнакомые. И где этот ублюдок? Они ушли по переулку. Наши ребята у входа, так что встретишь их на улице. Я сейчас приду, только отдышусь. Вставь им, Джеки. Остальные парни на улице, босс. Они ждут в переулке. Дойди до них. Это что, ребята? Я тебя порву, тесно.
жрать! Такая песня. Давай. Джинни. Эй, стой! Да, что-то случилось. Я не знаю. Скажи моей жене, я люблю ее. Заплатите! Я все ждал, когда ты появишься. Вижу эстакада. Вот он, тут. Ну и где твоя крутизна, а? Ой. Нет. Эй, мартышка! Ну как дела? Обнимай нас! Я пас. Кстати, спасибо. Чем так несет? Тебе решать. Я же твой глюк. Или ты про это забыл? Эй, давай веселиться! Убьем всех, давай! Подсобните нам с дверью, ты же умный!